Закрыли, нормально. Куперта. Так. Мы обманули полицию. Так, слушай дальше. Мы залезли, ну ты поснял сверху. Вот, Значит, мы обхитрили их. Мы спускаемся в центральную коммуникацию трубнокабельную. В дальнейшем, ну, в следующий кадр мы увидим. Там свет, как бы красиво, все. Я думаю, вам понравится. Блять, сука, я застрял. Эй. Хавай, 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 хавай. Бля, ебать, поваляется. Ой, сука, блядь. Курва, блять, пывана. Ёб твою мать. Ой. Курва, блядь. Ёбанут. э э сука. ничего чего, датчик Я думал, все пиздец. нет, тут-то а был буду... датчик. Как... В общем, короче, он попал в очень хорошую коммуникацию. дальше побачить, тогда мы там свет включим. Будет реально классно. Вывелось, ну хотя бы будет багамки Киевэнерго. Будет электричество. Вот у менты вот сверху говорят, куда ты лезешь? Я говорю, слышишь? Я уже 20 лет сюда лазил, лазаю и буду лазить. Ты мне будешь объяснять, куда мне лазить? Я начал люк так щелк, он щелкнул. Потом спускаюсь, и он скажут куда? Я говорю, туда, куда мне надо. Я выйду на поле спорта. Ну, я там, потому что я могу зайти сюда, а выйти на Хрещатику, на Арсенальный я на палате спорта, понимаешь? Mm -hmm. И маниться, как бы. И если он и сюда даже спустится, мы на тут хуй возьмешь, понимаешь? Хуже, <свы> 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 Курбо, блять, курвисимо. Курвисимо? Давно мы здесь не были. Пойдем. Вот это вот. Я вам сейчас покажу, как нормально можно пролезть. Это интересные места только. Да, Все, управляй он нахуй. Я на Крещатике чуть позже буду. Пиздец тебе, тюрьма. Ага, угу, хорошо. Спасибо большое. На зону, ты на зону едешь. А ты что? не знаю, это нормально, блядь.

Короче, происходит? Да. Короче, нужно наступать. Давай быстрее, Димон. Димон, давай быстрее. Димон, давай быстрее. Окей? Да. Давай быстрее. Блять, реально. А приниматься тоже не хочу. Приходится плыть. Ай, блядь, сука. Придется плавать. Ай, что же делать? Писем в рот, а? Ой, блядь, проныривай. Хм. Видишь? Блять, мне кажется, не к добру. Видишь? Видишь или нет? Нормально, <music> пошли. <music> <music> Ну что сделаешь? Это мое хобби, я 20 лет уже этим занимаюсь. В общем, иди сюда, ну тут не видно, что. Подожди, отойди, назад, чуть-чуть. Что это? Снимаешь? Да. В общем, по информации где-то здесь есть, короче, нормальная маза. Давай попробуем, но я не обещаю. Мне кажется, это... Может печально закончиться. Пойдем глянем. Так а что ты делаешь, объясни? Подпечатку здесь, где-то, короче, по схемам Рамиля еще давнего, 90-х годов. Здесь это, короче, выход в объект мандарина. Через кво есть в кабельник еще, который пойдет под вот этот вот КМДА. Ну, блядь, ну хуй его знает. Mm -hmm. Давай проверим. Блядь. Блядь. Смотри, вот он... Короче, нема объекта. Плюс врут схемы. Да хуй его знает. Давай дальше. Давай. Короче, есть еще одна очень интересная масса. Уже они там живут монтеры. Давай там сейчас проверим. Давай. Ебать! Я думал, череп. Это эта лампа. Пойте его себе. Водимон, капец. У нас сегодня такая вылазка, я давно так уже не вылазил. Реально классно. После войны здание снесли, а подземелья то остались, и мы здесь попадаем мы лазим, это реально круто. И мы здесь... Нас ну, <laughs> это не смущает, что мы в трусах. Мы в воде. Мы ныряем. Мы ищем. Мы добьемся. Правильно. Ну блин, это реально классно. Вот. А Фух, Короче, хуйня. Очень тяжело. Моих легких не хватит. Ух. Реально очень интересно. Мы сюда вернемся. Ух, вода ледяная, капец. Ух. нормально, майно, пойдет. Я готов еще и на то. Бля, ебать, сука, нахуй сзади, блядь. Сука, блядь, у меня же басой, блядь. Блять, сука, я басой. Блядь, сука, гражданин. Сука, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. ой. ой, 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 ой. Сзади жмут, блядь. Вот мы пошла бы спалили. мать, блядь. Быстрее! Ух ты, блядь! Ух блять. блядь! Ну, вообще, эти стоит где-то, короче, 150-180 баксов. Ну, я где-то, короче, ну, нов... по сотке, короче, я беру, типа, ну, малышка сделана. Нормальная фотка короче, использую, эти такие... Блядь, ну, нормальные тактические ботинки, но... Блядь, ну, я хочу показаться хорошим. О, нас Я проплыл так что, дядя, 150 метров. Да, я не попал в этот объект. Ну что здесь делаешь? Блять, ну побертат. Сигарет. Вау. Что такое, не можешь обуть? Да ну, я не знаю, они раскудрились там. Тебе, блядь, у тебя сука шкурки ебаные. Блядь, Дима, ну не навазит карась, ну что делать? Ну не навазит. Ты хуй его знаешь, что там не завязывается. Да хоть как-нибудь, оно, блядь, тебя одно есть, а другого нема. Иди, блядь, тут вот, так нахуй. А часто ты с такими проблемами в жизни сталкиваешься? Блядь. Пиздец, охуеть, блядь. И что делать? Что я блядь, делать? Где наша не бывала? Фубертатный период. Так я разберусь. Это когда нормально? Я завезу свой шнурок. А кого не плет, тот нахуй А мусора, если сюда прибегут за тобой. Тева, здесь же есть. Я не буду сейчас говорить на камеру. Ну, хуй на сколько возьму. Ну бля, ну куда? Ты посмотри назад. Посмотри вперед, откуда мы вышли. Ты помнишь? Я не помню. Мы прошли километры. Кто нас здесь возьмет? Посмотри сюда. Куда это ведет? Ха. А я знаю. Ну, с это стороны замок висит давай И что делаем дальше? Идем туда, гулять. Или выходите, выходите уже? Ну ты как хочешь. Я хочу гулять. Ну так пошли. Пусть Пубертатишка. Короче, ребят, каждому доносит бывает. Просвети назад. Я здесь бываю иногда, но любому смертному здесь будет забрать. То есть дурак так не убьет. Вот и трогай. Я знаю, как трогать. 10 тысяч рублей. Я его щекочу. А в чем смысл тут ходить? О, смысла никакого нет. Просто скрываемся от верха. Зачем? Да нет смысла. Ну какой смысл здесь ходить? Да нет смысла никакого, просто гуляем. Ну зачем? Затем, что сверху неинтересно. Вообще? Здесь нет никого, мы спокойно себя чувствуем, мы здесь хозяева ситуации, хозяева подземелья. Здесь никого нет, сюда никто не ходит, это давно заброшенной коммуникации. Сань, ну ты как, людям бы вот, советовал? Нет, не советовал бы. Почему? Потому что здесь опасно. Какие тут опасности ждут? 10 тысяч вольт, вода, грязь, канализация, охранники ходят, каждые два часа здесь делается обход. Вы тоже не подумаете, что так просто. Позволено справлять малую нужду в катакомбах городских. Да. М -м? Ну что делать? Ты не заботишься о сохранности мест? Так оно никуда не лезет, крысы повылизывают все очень быстро. К Чё? Крысы очень быстро вылизывают соль! Соль. Ну понимаешь, мы сейчас соленые. Ну ты где собрался, мальчонки? Опа! Иди сюда, малышка. Вот ты я тебе покупал. попал. сдатами, блядь. Всё, на. Да его в тюрьмы, блядь. Не свети мне ебалет. В общем, я хочу передать привет. Среди подписчикам. Ребята, извините, у нас тут не штатная ситуация. Будет видос на днях. Подождите, обещаю. Мы проводим свое время так, как мы хотим. Подписывайтесь на инстаграм, на мой суперсус. Подписывайтесь на ютуб канал. Мы будем стараться радовать. Просто нет сейчас возможности купить оборудование. Ну, подписывайтесь. Так куда пожалуйста. мы на седьмой айфон снимаем? Какое оборудование? Че еще надо? Подписывайтесь, короче. Да нахуй нам сбоку ебаться сверху, если вот открыто все. Сынек. Ну, кстати, ты действуешь под камерой видеонаблюдения. Тебя это не смущает? Хоть и... Она запаянная. Я мы с вами дел не имею, если мой пубертат, вот и все. Мой пубертат, мой пубертат, кого должен мой пубертат вообще волновать? Ребят, подписывайтесь на канал. На какой? На мой канал. Как он называется? На ютубе и суперсурс. Бля, ты нормально можешь сказать. Подписывайтесь на мой канал. Стой, не канает. А Красиво ты... выходишь, говоришь, друзья, блядь, там от себя, мои друзья, любимые. Друзья, послушай, туда-сюда, <свят> подписывайтесь. Пубертудные, <свят> шлюхи. Пубертудные <свят> шлюхи. Короче, давайте. давай. Ребят, подписывайтесь на YouTube на мой канал. На инстаграм, суперсус. Всем хороших выходных. Лазайте. И вазы, и будем вазить. Ну, мы сегодня сняли видео, пожалуйста, оценивайте сами. Нравится им или нет, вам решать, ребят. Если вы хотите дальше смотреть, ставьте лайки. Там уже угрозы, кстати. Ты видел, писали тебе в комментариях, что тебя, блядь, заловят. Кто это писал? Люди. Что, серьезно? Ну, как? Ладно, я буду подключать, подключать пацанов. И шо? Я уже сам зову кого угодно. я к у нас Ребят, если вы не против меня, то подписывайтесь, если против кого хуя. Вы хотите проблемы иметь? Ну... Окей, давайте. Заходи, давай. Как обстановка? Что там мусора есть? Нет.